Всем привет, ребят! Давно меня не было на ютубе. Да, я хотел уже уйти с канала, но что-то я не особо захотел. Поэтому вот я захотел сделать проект. Вот. Бас чипсы Лейс, так, нежная сметана и лук. Ну, вот сюда вот я поставлю пассивку. Вот она, кстати. Маркером ее покрасил прям жестоко. Я не могу эту фигню сейчас убрать. Не, ну в принципе пофиг. Динамик тоже покрасил, но он красивый, кстати. Убрал я вот эти вот ушки, вот, как вот у этого динамика, вот тут такие вот ушки, я их тоже уберу, потому что его невозможно поставить. Это динамики от Sony, это оригинальные динамики от колонки Sony SRS XB31. Вот, и вот с этими ушками ты их никуда не поставишь, поэтому их надо убрать, и вот динамик тут лично. Но почему-то я как-то косо его поставил. Паяльник уже нагрелся. Так, ну вот, ребят, сделал такую дырку, вывел провода, припаял их уже, конечно. Не назову эту пайку прям сверх лучше, но она, конечно, говно полное. Ну, паяльник тоже не самый лучший. Но это же на время, хоть надолго этого как бы особо и не хватит, я так думаю. Ну, посмотрим. Сейчас буду вырезать отверстие под пассивку и, естественно, я ее приклею. Так, вот, ребят, я приклеил динамик. То есть вот, все отлично. Вот тут тоже замазал. Короче, я так понял то, что вот это такой клей хреновый, то, что его нужно отверткой размазывать. Ну, это понятное дело, даже может быть и дорогой тоже. Вот, то, что челюсть остается, я беру вот так и заделал отверткой. Не, все равно что-то вот проходит. Какой-то воздух. Ну так нормально, в принципе. Даже басы какие-то есть. А если, допустим, включить песню, ну, «Ветер в Кантропе». Я просто воздух фигачит откуда-то. Короче, ребят, давайте сейчас уже я буду ставить пассивку, потому что, ну, это не дело совсем, это капец какой-то. Ну, страшно просто смотреть. Сейчас буду вырезать. Так, вот, ребят, ставил пассивку, все, видите, как приклеил. Я еще не включал пока что, но вот она вроде бы двигается, вибрирует. Да, валит. Офигеть! Как вам такое? JBL пульс 6. Кстати, пульс 5 недавно вышло. Так, это я потом уберу. Нужно осторожно быть с этими железками, потому что там легко уколоться. Все, ребят, вот тут заклеил, все. Пришлось отвертку вставить в термопистолет. Последний клей выдавить. Прикольно. Ну. Сделать бы, наверное, тут из термоклея подставки какие-нибудь. Динамик ходит, а вот пассивка еле-еле. Но все равно есть что-то.
Ну вот все равно что-то какой-то ветер идет для пассивка. Но не сильно. Ну это нормально, потому что теперь Маклей дешевый. Блин, как классно навалит. Это по сути колонка, назову ее Джевель Пус 5, да. Еще подсветку сделать. Не, ну если я, допустим, закажу усилитель с Алиэкспресс, поставлю сюда, сделаю подсветку, то вообще, в принципе, это будет неплохо. О! Офигеть. They probably got me down by the end of the song. Seem like the whole city go against Потом, короче, убрать эти провода, отрезать. Вот, и так заделать дырку. А зачем его делать? Сейчас же ветер не идет? Нет, абсолютно. Yourself, I take you on a trip down memory lane. This is not a rapper, I'm slinging crack or new cocaine. This is cold as second, plenty cognac and major pain. Not the drill sergeant, but the stress that weighing on your brain. It was me. Это очень мягкая пассивка. Но ее, скорее всего, нужно просто утяжелить, и, скорее всего, вот, ну, и она и будет валить. В любом случае. Да, вот я поставил ножки, надо срочно, чтобы она вот так, допустим, только стояла, чтобы пассивка не билась. Тогда вообще будет бас классный, в принципе. Вот отсюда воздух идет. Он больше отсюда идет. Он вообще отсюда офигеть как все. Динамику пофиг, потому что у этих динамиков очень крепкие катушки. И, ну вот насчет подвесов и диффузора я просто сомневаюсь. Очень сильно сомневаюсь. Куплю усилитель какой-нибудь вот под размер именно вот этого вот самой банки. Естественно, придется ее разгерметизировать. Но пока что я буду так наваливать. Могу вообще снаружи поставить усилитель. Потому что я не хочу вовнутрь лезть, чтобы эту герметизацию проверять. Вот тоже легендарная песня. О, сейчас она вот так валит. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell them play that shit again, tell them that you like that line. DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell them play that shit again, tell them turn up the bass. DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back.
камера садится на пофиг. Вот я выключил музыку. Вот нажимаю на пассив. Ну, какое-то есть движение, но, блин, я не знаю, почему воздух выходит. И где он может выходить. Потому что, наверное, картонный корпус. Just like a doctor, bitch. I stand on my daddy pulling up in the caddy, making baby daddy look like cock. Puffing on the fatty fool, something out of Cali with an eye sticker than Miss Parker, bitch. Bounce that ass. I'ma make a bounce that ass. I'ma hit the lick, get the dough, and make a hoe count the cash. Count the cash. Bitch, count it fast. Count it fast. No counterfeits. No counterfeits. You fingertip and them ropes, bitch. I got a pound of this. Это же фигня вся железная, но это прикольно, ее так можно было поставить. Но пассивка бьется. В принципе, я могу сейчас какие-нибудь ножки придумать, может быть из гермоклея, но не факт, что она вообще будет на них стоять нормально. Я очень сомневаюсь, поэтому, ну, это я еще посмотрю. Но колонка получилась прикольная. Йо, вот так можно поставить. Вот так ее можно поставить. Она все равно ускакивает. Пытается убежать. Хотя она от меня никуда не убежит. All I know is get the dough. I'm from Houston, Texas, baby, but my killer's from New Mexico. Yeah, and I got the baddest bitch on the planet. Вот играть нормально, вообще. Если телевизор купить с процессором, то это вообще отлично будет. Давайте сейчас напоследок какой-нибудь музло водное включу. Прямо аж вообще. Too much. I move in the snow. Tell me what's the rush. You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did, I'm a true kid. You can break my code. Ладно, не вариант. Вот это песня нормально. When I might just chill, but I'm the type that likes to light another joint like Cypress Hill. I still do be spit loogies when I puff on it. I got some bucks on it, but it ain't enough on it. Go get the S, the T-I-D-E-S. Nevertheless, I'm hella fresh, rolling joints like the cigarette. So pass it across the table like ping pong. I'm gone, beating my chest like King Kong. It's on, wrap my lips around the phony. And when it comes to getting another stogie, fools all kick in like Shinobi. Homie ain't my homie to begin with. It's too many hands to be. Probably let my friend hit bit. Unless you, cause homie snag me to take the dang out of the bag. I got 5 on it. Messing with that and no weed. I got 5 on it. Ладно, ребят.
Вот такой у нас проект получился прикольный. Вот тут висят эти вот сопли или что-то за хрень какая-то. Вот эта волосная висит. Дерьмо клея. Ну, это нормально. Вот еще можно вот так убрать. Отлично. Вот такой у нас проект классный получился. Это бас чипсы Лейс со вкусом баса и ветра. Вообще замечательно. Рекомендую. Вкусные. Вообще. Может любой просто их сделать. Классные чипсы, серьезно. Вот. Пассивка есть, динамик. И в скором времени будет усилитель. То есть, ну, с Алиэкспресса закажу усилитель. Я уже, конечно, заказал какой-то усилитель, но он полная фигня. То есть там только AUX, и он питается от 5 вольт. То есть он на 3-ваттный. Там никаких кнопок, там просто только вот припаиваешь 3 провода. Все. Вот тебе усилитель маломощный. Вот так вот. Всем пока.